ничего не держит. Воду перекрыть? Я сейчас сам закрою. Давай, я закрою. Чтобы она плотно закрыла. Володя, только вот на эту сторону. А туда дальше, ага. А то я... У мене сили не хватало. Так. Ты, Юра, вот там пойди встань и смотри, если хочешь посмотреть. Вот там. Да не дам, качай. Качай. Не надо делать. Надоело? Ты на улице хочешь? Пускай стоит. Где вот горячая была? С какой стороны? А где горячая, с какой стороны? Вот это горячее, Вот это. а то холодное. Ага.